На территории Урала и Сибири были обнаружены следы древних цивилизаций, о которых ученые начали догадываться в последние десятилетия. В 1981 году в окрестностях реки Чусовой археологи нашли огромные каменные конструкции, напоминающие храмы. Эти сооружения, покрытые мхом и почвой, скрывали в себе тайны, способные изменить представление о древней истории. Первое упоминание о загадочных руинах принадлежит местным жителям, которые называли их городами мертвых. По их рассказам, здесь когда-то процветали высокоразвитые общества. Археологи, привлеченные легендами, начали раскопки и вскоре нашли следы металлических конструкций, которые не вписывались в известные технологии древности. В 1993 году на берегу озера Байкал были обнаружены остатки древнего поселения. Под толстым слоем ила нашли керамические изделия с сложными узорами и орудия труда из неизвестного металла. Эти находки указывали на наличие высокоразвитой цивилизации, существовавшей за тысячи лет до нашей эры. Однако причина их исчезновения оставалась загадкой. Исследования показали, что климатические катастрофы могли сыграть ключевую роль в исчезновении этих цивилизаций. Ученые предположили, что резкие изменения климата, такие как похолодание или засуха, привели к гибели населения и разрушению их культур. Однако никто не мог объяснить, как высокоразвитые технологии оказались на такой удаленной территории. В 1996 году в Сибирских горах была найдена еще одна загадка — массивные каменные конструкции, которые могли быть частью древних обсерваторий. Стены были украшены странными символами, не соответствующими известной письменности. Это открытие добавило еще больше загадок к истории региона. Мифы и легенды о потерянных городах продолжают передаваться местными жителями, которые рассказывают о храмах, скрытых в лесах, где проводились таинственные ритуалы. Эти истории становятся более интригующими благодаря упоминаниям о высокоразвитых технологиях, которые могли бы объяснить создание подобных сооружений. Исследователи, погруженные в изучение артефактов, начали видеть связь между древними легендами и найденными материалами. Каждая новая находка подчеркивала, что на этом континенте существовал мир, о котором мы можем лишь догадываться. С каждым новым открытием возрастало любопытство исследователей и понимание того, что мы только начинаем раскрывать многовековые тайны. В 1998 году внимание археологов привлекли окрестности озера Байкал, где местные жители сообщали о находках странных артефактов. В ходе раскопок был найден массивный камень с незнакомыми знаками, которые не соответствовали ни одной известной письменности. Анализ показал, что эта надпись могла быть создана более 4000 лет назад. Ученые предположили, что этот предмет мог принадлежать ранее неизвестной цивилизации. Одновременно в том же районе раскопали несколько могильников, в которых были обнаружены останки людей с необычными чертами черепа и захоронениями, содержащими золотые украшения, не найденные нигде больше. Эти находки удивили ученых, так как свидетельствовали о высоком уровне мастерства и развитии культуры. Исследование останков показало, что люди обладали не только физической силой, но и высокой степенью интеллектуального развития. Параллельно в Сибири в 1999 году группа археологов обнаружила следы старинной дороги, вымощенной большими камнями. Дорога вела к массивным курганам, которые могли служить местами погребения знатных личностей. На одном из курганов ученые наткнулись на каменные плиты с резными изображениями животных и людей, выполненными с поразительной точностью. Эти изображения также не имели аналогов в известных культурах. Раскопки привели к открытию подземных туннелей, которые соединяли курганы между собой. Стены туннелей были украшены загадочными символами, которые, по мнению ученых, могли указывать на ритуальные практики и верования тех, кто жил здесь тысячи лет назад. Обнаруженные артефакты, включая орудия труда и керамику, свидетельствовали о высоком уровне технологии, недоступном современным цивилизациям того времени. В это время в научных кругах начали активно обсуждать теорию о том, что древние цивилизации Урала и Сибири могли быть частью единой культурной сети, связывавшей разные народы. Это открытие вдохновило исследователей на более глубокое изучение легенд о потерянных городах. Местные жители продолжали делиться историями о затерянных царствах, скрытых в глухих лесах, где могли находиться не только древние храмы, но и высокоразвитые технологии.
Теории о связи этих цивилизаций с другими известными культурами начали набирать популярность. Некоторые ученые даже выдвинули гипотезу о том, что древние жители Сибири могли поддерживать контакты с цивилизациями, такими как шумеры или египтяне. Это предположение требовало дальнейших исследований, но уже на первых этапах приводило к удивительным открытиям. К началу 2000-х годов научное сообщество было полнено ожиданиями. Каждый новый артефакт давал надежду на разгадку множества тайн. Ученые испытали новый метод радиоуглеродного датирования, который позволил им находить возраст артефактов с невероятной точностью. Исследования продолжались, и каждая находка обещала пролить свет на историю, которую до сих пор не удавалось полностью раскрыть. С каждым новым открытием археологов все больше становилось очевидным, что климатические изменения могли сыграть критическую роль в судьбе древних цивилизаций Урала и Сибири. В начале 2000-х годов ученые начали активно изучать геологические образцы и ледяные керны, которые позволяли реконструировать климатические условия тех времен. Результаты исследований показали, что территория, ныне известная как Сибирь, испытывала резкие колебания температуры, что значительно влияло на жизнь ее обитателей. Проанализировав данные, ученые пришли к выводу, что в период, когда процветали древние цивилизации, происходили внезапные изменения климата. Например, около 3000 лет назад климат стал более суровым. Резкое похолодание, продолжавшееся несколько десятилетий, привело к сокращению ресурсов, необходимых для выживания. Если вам интересно, кто же все-таки разрушил Урал и Сибирь, и вы хотите узнать больше о затерянных цивилизациях, не забывайте подписываться на наш канал. А если наши исследования вызывают у вас любопытство, поддержите нас через донат. Ссылка в описании или QR-код на экране. Помогите нам раскрыть еще больше тайн, ведь вместе мы можем сотворить историю. Это обстоятельство могло стать причиной массовых миграций населения, что в конечном итоге способствовало разрушению культур и исчезновению целых обществ. В 2003 году в результате раскопок в окрестностях реки Лены археологи нашли остатки поселений, свидетельствующие о том, что местные жители пытались адаптироваться к новым условиям. Остатки орудий труда, сделанные из камня и дерева, показывали, что люди использовали все доступные ресурсы, чтобы обеспечить свое существование. Вместе с тем, находки свидетельствовали о том, что, несмотря на трудности, они продолжали создавать искусство и сохранять культурные традиции. Ученые начали углубленно исследовать возникновение климатических катастроф и их последствия для населения. Оказалось, что изменения в экосистеме привели к исчезновению крупных животных, таких как мамонты и шершащие носороги, которые были основным источником пищи для древних людей. Сокращение популяции животных создало нехватку продовольствия и, как следствие, вызвало конфликты между племенами за оставшиеся ресурсы. Совсем недавно, в 2005 году, ученые обратили внимание на геологические образцы, которые свидетельствовали о сильном наводнении, произошедшем примерно в то же время. Это событие могло привести к разрушению многих поселений и изменить привычный уклад жизни. Вскоре эта информация подтолкнула к мысли о том, что древние цивилизации могли не только страдать от засух и похолоданий, но и от катастрофических природных явлений, ставящих под угрозу их существование. При сопоставлении данных о климатических изменениях с археологическими находками исследователи начали формировать единую картину. Каждый новый фактический элемент складывался в мозаику, которая показывала, как древние народы сталкивались с природными катастрофами и пытались адаптироваться к меняющимся условиям. Ученые обнаружили, что, несмотря на гигантские трудности, эти цивилизации не сдались, а искали способы выживания в условиях, которые казались почти невыносимыми. Однако каждая новая волна климатических изменений могла стать последней каплей, которая приведет к их полному исчезновению. Легенды о потерянных городах в Урале и Сибири продолжали привлекать внимание исследователей, и в 2008 году местные жители вновь начали делиться историями о загадочной земле, скрытой среди таежных лесов. По их рассказам, существовали города, затерянные во времени, где хранились несметные богатства и знания, потерянные для современности. Упоминания о Золотом Граде, который, согласно легендам, был построен из чистого золота, будоражили умы археологов и искателей приключений.
В одной из таких экспедиций команда ученых направилась в отдаленные районы Сибири, где, по преданиям, располагались следы потерянного города. Глубоко в лесу на третьи сутки пути они наткнулись на каменные структуры, которые напоминали руины. При ближнем рассмотрении оказалось, что стены были покрыты странными символами, которые, возможно, указывали на то, что здесь когда-то существовала цивилизация, обладающая высокими знаниями. Раскопки начались немедленно, и вскоре из-под земли появились артефакты, подтверждающие существование продвинутой культуры. Среди находок были керамические изделия с уникальным орнаментом и загадочные предметы, которые по всем признакам имели ритуальное назначение. Доктор Михаил Сидоров, руководитель экспедиции, заметил, что каждый новый артефакт только усугублял тайну. Как могли такие вещи быть созданы в условиях, когда другие народы еще только начинали осваивать земледелие? Местные жители вспомнили о древних записях, в которых говорилось, что в определенные ночи луна освещала путь к потерянным городам, и именно в эти ночи можно было услышать шепот предков. Убедившись в их искренности, команда решила провести ночь в руинах, надеясь разгадать тайны, которые веками оставались неразгаданными. Наступила ночь, и лес наполнился звуками. Внезапно команда услышала странные звуки, похожие на музыку, доносившуюся из глубины леса. Это было неожиданно. Никто не ожидал, что в глуши могут быть источники звука. Михаил и несколько членов группы решили исследовать это явление, оставив остальных заниматься раскопками. Они продвигались все глубже в лес, пока не наткнулись на небольшой ручей, освещенный лунным светом. Вода, казалось, светилась, и из нее доносилась мелодия, завораживающая и притягательная. Неожиданно с противоположного берега раздался голос. Это был старик с длинной бородой, одетый в традиционный костюм, который выглядел так, будто он вышел из другого времени. Он рассказал, что является хранителем древних тайн и может показать им путь к Золотому Граду, если они готовы принять на себя ответственность за знания, которые там сокрыты. Однако его предупреждение о том, что каждый, кто когда-либо пытался вернуть эти знания, сталкивался с катастрофами, заставило группу задуматься. Возвращение к раскопкам дало бы им мощное оружие в их исследованиях, но цена этого знания могла оказаться слишком высокой. С каждым новым открытием напряжение нарастало, и команда оказалась перед лицом выборов, которые могли изменить не только их судьбы, но и будущее всего человечества. Загадочный старик, встретившийся команде, быстро исчез в темноте леса, оставив после себя лишь эхо своих слов. Михаил и его коллеги вернулись к раскопкам, охваченные смесью тревоги и любопытства. Они решили исследовать найденные руины более тщательно, надеясь, что их изучение приведет к новым открытиям. Каждый камень мог скрывать важные подсказки о потерянной культуре. На следующий день они начали раскопки под одним из самых больших зданий, которое, по всей видимости, когда-то было храмом. Его стены были украшены фрагментами резьбы, изображающей сцены из мифов, которые археологи пытались расшифровать. С каждым ударом кирки открывались новые детали, но вместе с тем возрастало ощущение, что все это было когда-то частью чего-то более грандиозного. Внезапно один из членов команды, Анна, наткнулась на скрытый вход в подземелье, который был замаскирован камнями и корнями. Эмоции переполнили группу, и они осторожно спустились в темноту. Внутри подземелья обнаружили разрушенные алтари и остатки ритуальных предметов, которые явно использовались в древних обрядах. Стены были увековечены записями, которые могли содержать ключ к пониманию исчезнувшей цивилизации. Изучая эти записи, Михаил заметил, что они содержат предостережения о климатических катастрофах и предстоящих бедствиях. Разрушенные храмы не просто служили местом поклонения, но и хранили знания о том, как выжить в условиях нестабильного климата. Это открытие стало значимым для команды, поскольку они начали осознавать, что древние жители могли обладать уникальными знаниями о взаимодействии человека с природой. В процессе изучения подземелья возникли новые вопросы. Почему храмы были разрушены? Что произошло с их создателями? Члены команды начали обсуждать, не была ли это результатом климатических катастроф, о которых говорилось в записях. Михаил предложил, что, возможно, жители города знали о предстоящих природных катастрофах и пытались сохранить свои знания в подземельях, отводя их от повседневной жизни. Во время исследования подземного храма группа неожиданно столкнулась с еще одной загадкой. В одном из углов подземелья стояла массивная дверь, изготовленная из неизвестного металла.
На двери были выгравированы таинственные символы, которые повторяли мотивы, найденные на камнях в лесу. Это было невероятно. Похоже, дверь могла быть запечатана в результате древнего ритуала, связанного с предостережениями о глобальной катастрофе. Когда команда попыталась открыть дверь, началась сильная тряска, которая заставила их сомневаться в своих намерениях. Команда была разделена. Одни настаивали на том, чтобы открыть ее и раскрыть тайны, другие же предостерегали, ссылаясь на предупреждение старика. Микробурное оборудование и кирки начали дрожать, словно реагируя на присутствие чего-то незнакомого и могущественного. Напряжение нарастало, и каждый участник команды понимал, что их решение может иметь неизмеримые последствия не только для них, но и для всего человечества. Команда, столкнувшись с неясностью, начала обсуждать дальнейшие действия. Михаил, поддавшись давлению, предложил провести дополнительные исследования вокруг двери, прежде чем принимать решение о ее открытии. Члены группы разделились. Одни отправились к выходу, чтобы изучить карты и записи, другие остались в подземелье, пытаясь понять, как открыть дверь. Во время работы Анна обнаружила рядом с одной из стен странные механизмы. Они были покрыты пылью и плесенью, но при ближайшем рассмотрении стали заметны детали, указывающие на высокую степень технологии. Эти устройства напоминали элементы, которые могли бы находиться в современных лабораториях. Используя свои знания, Анна активировала одно из устройств. Внезапно на стене засиял свет, и множество символов начали мерцать. Михаил и остальные, услышав звук, вернулись и увидели, как на стене постепенно проявляется карта и изображение. Эта карта показывала сеть подземных туннелей, простирающуюся на сотни миль, соединяющую разные точки региона. Она могла быть частью системы, использовавшейся для перемещения между городами и поселениями. Некоторые участники команды предположили, что эти туннели служили не только для связи, но и для укрытия от природных катастроф. Не все были оптимистично настроены. Алексей заметил, что использование таких технологий может привести к непредсказуемым последствиям. Он указал на то, что древние жители, возможно, пытались скрыть свои знания, чтобы избежать опасности. Это привело к дискуссии о том, что они могли знать о последствиях своего вмешательства в природу. С каждым новым открытием напряжение нарастало. Михаил, полон решимости погрузиться в тайны, предложил изучить карту. Группа разделилась на две команды. Одна осталась исследовать механизм, другая отправилась исследовать туннели, указанные на карте. Пройдя по темным коридорам, исследователи встретили новые артефакты, включая странные устройства, которые, по всей видимости, использовались для управления климатом. Некоторые приборы имели солнечные панели и другие элементы, которые выглядели неподвластными времени. Ученые начали подозревать, что у древних жителей были знания, помогающие предотвратить климатические катастрофы. Чем глубже они уходили в туннели, тем более странные события происходили вокруг них. Стены начали издавать звуки, напоминающие шепот, словно пространство предупреждало их о чем-то. В конце концов, они дошли до большого зала, где находился еще один массивный механизм. Стало очевидно, что эта система могла быть использована для создания энергии, контролирующей климат. Обсуждая опасности, связанные с использованием этих технологий, команда пришла к выводу, что древние жители могли пытаться использовать их, но в конечном итоге потеряли контроль. Михаил осознал, что они стоят на грани открытия знаний, которые могли бы изменить их понимание истории и повлиять на будущее человечества. Каждый шаг вперед мог привести к катастрофе. Теперь они должны были решить, готовы ли они рискнуть открыть двери, которые могли бы привести к бесценным знаниям или, наоборот, к полному уничтожению. Обсуждение о том, открывать ли дверь, завершилось, когда Михаил предложил сосредоточиться на анализе найденных артефактов и научных теорий, касающихся причин разрушения древних цивилизаций. Команда собралась в подземелье, окруженная механизмами и записями. Исследователи начали изучать собранные данные, пытаясь понять, что могло привести к падению культуры с такими впечатляющими технологиями. Доктор Ирина Петрова представила свои выводы о возможных причинах катастрофы. Она рассказала о современных теориях, связывающих изменение климата с социальными и экономическими факторами. По ее мнению, резкие изменения температуры могли вызвать неурожаи и социальные конфликты, которые разрушили общество. Команда обсудила, как жесткие условия могли привести к миграциям населения. Ученые предположили, что миграции вызвали конфликты между племенами, которые боролись за ресурсы.
Высокие технологии могли усугубить проблемы, так как их сложные системы, предназначенные для управления природой, нарушили баланс и вызвали серьезные последствия. Внезапно кто-то из команды заметил новые символы на стене подземелья. Исследователи начали их расшифровывать и обнаружили записи, касающиеся катастроф, произошедших в прошлом. Древние жители задокументировали собственные неудачи, связанные с климатическими изменениями и технологическими экспериментами. Они предупреждали о том, что чрезмерное использование технологий могло вызвать разрушение экосистемы, что в свою очередь привело к гибели их культуры. По мере углубления в изучение записей команда наткнулась на упоминания о ритуалах, проводившихся перед природными катастрофами. Это были попытки успокоить богов или восстановить баланс, который, по их мнению, был нарушен. Исследователи осознали, что древние народы использовали не только технологии, но и веру, чтобы бороться с природой. Эти открытия привели к новым дискуссиям о том, что может произойти, если команда решит использовать найденные технологии. Алексей, ранее выражавший сомнения, заявил, что они должны быть осторожны. Он напомнил, что древние жители, вероятно, потеряли контроль, и их технологии стали причиной катастрофы. Группа оказалась перед выбором – продолжать исследования и, возможно, повторить ошибки прошлого или оставить эти знания в покое. Напряжение нарастало, когда они поняли, что каждая новая деталь может изменить их восприятие истории и поведения в будущем. Михаил, ощущая давление, предложил провести ночь в подземелье, проанализировав все, что они узнали. Это было важно, так как их дальнейшие действия могли повлиять на их судьбу и на судьбу человечества, которое могло столкнуться с теми же проблемами, что и древние цивилизации. Время шло, и решение становилось все более неотложным. Ночь в подземелье стала решающей для команды. Михаил собрал всех вокруг стола, уставленного артефактами и записями. Атмосфера была напряженной, и каждый из членов группы осознавал, что их дальнейшие действия могут определить не только их судьбу, но и судьбу человечества. Обсуждая собранные данные, они пытались связать все элементы в единую картину. Ирина предложила проанализировать технологии, о которых упоминали древние записи. Она заметила, что среди артефактов находились элементы, которые могли быть компонентами для создания источников энергии. Команда начала изучение этих устройств и обнаружила, что они способны генерировать мощные магнитные поля. Это открытие шокировало их. У древних были технологии, о которых современная наука только начинает догадываться. Пока исследовали механизм, раздался трясущий звук, и стены подземелья начали вибрировать. Светильники замерцали, и на стене вновь начали проявляться символы. Показались изображения, представляющие древние ритуалы и технологии, применяемые для управления климатом. Эти народы не просто использовали технологии, но и пытались взаимодействовать с природой на глубоком уровне. Напряжение достигло предела, когда Михаил заметил на одном из изображений жрецов, проводящих ритуал с использованием устройств, напоминающих найденные артефакты. Это были не просто орудия труда, это были инструменты, способные изменять климат. Как выяснилось, именно их использование могло привести к катастрофам, о которых говорили древние записи. Алексей, внимательно изучая изображение, прервал молчание. Если они использовали эти технологии для контроля климата, то, возможно, это и стало причиной их гибели. Они потеряли контроль над тем, что создали. В воздухе повисла мрачная мысль. Команда осознала, что в их руках могут оказаться опасные знания, которые уже привели к катастрофам в прошлом. Кто-то предложил активировать найденные устройства, чтобы проверить их возможности. Михаил испытывал внутреннее сомнение, но согласился, предостерегая всех о возможных последствиях. «Если мы решим это сделать, мы должны быть готовы к тому, что может произойти. Мы не знаем, что скрывается под этим механизмом». Команда встала перед решением, которое могло изменить все. Собравшись вокруг механизмов, они начали вводить комбинации знаков из древних записей. Напряжение нарастало, и дверь, ведущая в неизвестность, словно манила их. Внезапно из механизмов вырвался яркий свет, и комната наполнилась глухим звуком, будто сама земля отзывалась на их действия. Свет ослепил их, и в этот момент в голове каждого мелькнули образы. Города, затопленные океаном, жрецы, клянущиеся в верности своим богам, и катастрофы, лишившие жизни миллионы. Эти видения казались частью древнего послания, предостерегающего от ошибок прошлого. Команда поняла, что они находятся на грани раскрытия тайны, которая может изменить их восприятие истории.
Как только они осознали важность своих действий, система замерла, оставив их в полной тишине, наполненной предвкушением неизведанного. Свет в подземелье постепенно угас, оставляя команду в полумраке, но напряжение в воздухе нарастало. Михаил и другие члены группы обменивались взглядами, полными тревоги и ожидания. В тишине, наступившей после яркого всплеска, раздался треск, и с одной из стен упала старая плита, открывая скрытую нишу. Это неожиданное событие привлекло внимание всех, и они направились к открытию. Внутри ниши они нашли несколько артефактов, которые не были ранее обнаружены. Среди них был странный кристалл, искривленный и переливающийся, будто внутри него заключена энергия. Михаил поднял его и заметил, что он излучает тепло, которое ощущалось даже через перчатки. Анна подошла ближе и заметила, что кристалл испускает легкое свечение, которое усиливается в ответ на его присутствие. Доктор Ирина, изучая кристалл, сказала: «Это может быть мощный источник энергии. Возможно, именно такие артефакты использовались для управления климатическими системами». Команда была в восторге от находки, но Алексей вновь выразил сомнение. «Мы не знаем, как это может отразиться на нас. Древние могли запечатать это по уважительной причине». Его слова вызвали напряжение в группе, и они снова оказались перед трудным выбором. Команда решила продолжить исследование, и вскоре наткнулась на еще один артефакт — металлический диск с выгравированными символами. При близком рассмотрении стало ясно, что это устройство также могло быть связано с климатом. Михаил произнес: «Если мы сможем активировать это устройство вместе с кристаллом, мы, возможно, узнаем, как древние использовали их для регулирования природных явлений». Установив диск рядом с кристаллом, команда начала вводить комбинации символов, исходя из ранее найденных записей. В этот момент кристалл начал светиться ярче, и в воздухе повисло напряжение. Стены подземелья начали трястись, и внезапно из устройства раздался звук, похожий на гул, который нарастал до оглушительного ревущего звука. Внезапно перед ними на стене появилась проекция. Горящие города, затопленные водами и опустошенные земли, которые некогда были домом для процветающих цивилизаций. Они увидели жрецов, использующих технологии и ритуалы, чтобы умилостивить силы природы, но что-то пошло не так. Проекция показывала, как природные катастрофы опустошили их мир, и на лицо людей легла паника. Михаил, глядя на это, осознал, что они стали свидетелями катастрофы, предшествовавшей падению цивилизации. Понимание того, что древние знали о своих технологиях и их последствиях, охватило команду. Они поняли, что собранные знания могут быть как ключом к успеху, так и пусковым механизмом для новой катастрофы. «Эти артефакты могут помочь нам предотвратить подобное, но мы должны быть осторожны», — сказал Михаил, обводя взглядом своих коллег. В этот момент они поняли, что стоят на грани открытия, которое могло не только изменить их понимание истории, но и повлиять на будущее человечества. Каждый из них осознал вес своего выбора — использовать технологии или оставить их в прошлом, где они уже привели к катастрофам. С этой мыслью они продолжили исследовать подземелье, полные решимости разгадать тайны, которые были забыты веками. Команда продолжала изучать артефакты, осознавая важность своих открытий. Михаил, Анна и Ирина сосредоточились на кристалле и диске, чтобы понять, как древние технологии использовались для управления климатом. Каждый новый шаг приближал их к пониманию, а каждый артефакт открывал новые горизонты. Собравшись в центре подземелья, они одновременно активировали кристалл и диск. Внезапно комната заполнилась ярким светом, а из устройств начали издаваться звуки, как будто они ожили. На стенах вновь появились проекции, показывающие, как древняя цивилизация использовала свои технологии для создания гармонии с природой. Но затем изображения начали меняться, отражая хаос, штормы, землетрясения и наводнения, вызванные ошибками в управлении. Это было предупреждение о том, как легко можно потерять контроль над природой. Когда проекции завершились, команда почувствовала, что стали свидетелями важного урока. Древние народы стремились к гармонии, но их технологии, созданные для улучшения жизни, в конечном итоге привели к падению. Михаил собрал всех вокруг и сказал: «Мы можем избежать их ошибок. Эти знания должны использоваться с осторожностью и уважением». После обсуждений команда пришла к выводу, что артефакты следует сохранить в тайне, чтобы избежать повторения катастрофы. Они решили, что полученные знания могут быть полезны для современного мира, только если они будут использованы для изучения и обучения, а не для манипуляции природой. Вернувшись в цивилизацию, команда подготовила отчет о своих находках.
Михаил и Ирина выступили на научной конференции, представив результаты своих исследований. Они говорили о необходимости уважения к природе и о том, как древние цивилизации пытались ее контролировать, но в итоге потеряли все. Их слова нашли отклик в аудитории, и вскоре идеи о более устойчивом подходе к технологиям начали распространяться среди ученых и исследователей. Несколько месяцев спустя была организована программа по изучению древних технологий, направленная на поиск устойчивых решений для изменения климата. Команда стала частью этого движения, и их исследования вдохновили новое поколение ученых на изучение связи между прошлым и будущим. Мы узнали, что знания древних цивилизаций могут стать ключом к устойчивому будущему. Но как же избежать их ошибок? Если вам нравится то, что мы делаем, и вы хотите поддержать наше путешествие по лабиринтам истории, не стесняйтесь заглянуть по ссылке в описании или отсканировать QR-код на экране. Ваши донаты — это как древние артефакты, которые помогут нам создать что-то великое. Археологические находки продолжали привлекать внимание. Подземелье, где они сделали свои открытия, стало объектом интереса для ученых со всего мира. Результаты их работы подчеркнули важность изучения наследия древних цивилизаций и их влияния на современность. Для команды это было больше, чем просто открытие, это был урок о необходимости сохранять баланс с природой. С каждым новым шагом в изучении древних технологий они понимали, что влияние цивилизаций, о которых узнали, все еще ощущается в современном мире. Тайны, которые разгадали, оставили след в их памяти, и каждый из них осознал, что знания, которые они получили, могут стать ключом к будущему, если будут использованы с умом. Они надеялись, что уроки прошлого не будут забыты, и что человечество сможет извлечь из них полезные уроки для своего выживания.